Ну что ж, дорогие друзья, как мы вам и обещали, долгожданный сюрприз от Людмилы Балан. Но, Людмила, сегодня вы к нам пришли не с пустыми руками, а с подарками. Ну, во-первых, один большой подарок – это ваша новая композиция. Но я знаю точно, что у вас есть в запасе еще одна притча для каждого из нас к Новому году. Так это? Да, дорогие мои, приближается Новый год. А Новый год – это пора подарков, потому что и Рождество, и Новый год – это время, когда все дарят подарки и все получают подарки. Давайте я вам расскажу коротенькую сказку про подарков. Хочешь? Очень. Я очень люблю и подарки, и сказки. Итак, однажды, давным-давно, в одном селе пришел и остался там жить мудрый и старый человек. Он очень любил детей и проводил с ними много времени. А еще он любил делать подарки, но дарил им только хрупкие вещи. Как ни старались детки обращаться очень бережно с этими игрушками, они все равно ломались, и они плакали. А через некоторое время мудрец опять дарил им игрушки, но еще более хрупкие. И тогда родители пришли к этому мудрецу и сказали: «Ты такой мудрый, ты так любишь наших детей, ты желаешь только добро нашим детям. Почему же ты даришь такие подарки? Они очень стараются, но игрушки все равно ломаются. А эти игрушки так прекрасны, что не играть с ними просто невозможно». Знаете, что ответил мудрец? Вы знаете, ответ мудреца меня очень взволновал и заставил меня задуматься. Он улыбнулся и сказал так: «Дорогие мои, пройдет очень-очень мало лет, и кто-то подарит им свое сердце. Я очень надеюсь, что то, что сейчас я с ними делаю, поможет и научит их бережно относиться к такому дару, к такому бесценному дару. Я очень хочу, чтобы вы все это запомнили. И, наверное, в магическую новогоднюю ночь кто-то подарит вам свое сердце. Будьте бережными с таким бесценным подарком». Наверняка не только поэтому, но и потому, что нет ничего бесценнее, чем любовь. О любви и поет нам Людмила Балан. «Ай, амор». Nu vreau să cred că iarăși mi-ai furat toate visele, toate nopțile. Ești un refren de care n-am uitat dimineața. Oprește în loc minutele când îmi șopteai: mai stai, mai stai, mai stai. Stelele de dor îmi cântă: ai amor. Ele mă fac să zbor la tine iar și iar. Diminețile la fel îmi cântă: ai amor. Și mă adorm ușor când visele dispar. Dar nu mă pot opri, iar mă duce undeva după tine inima. Suntem un suflet și așa vom fi, la bine și la rău împreună tu și eu. Te rog, oprește în loc minutele când îmi șopteai: mai stai, mai stai, mai stai.